Помнили? Все, дома репетируйте, потом, если что, присылайте на почту, буду оценивать. Ну что, шишки, вам вопросик. Вы когда-нибудь в лесу были? Да. Ну, конечно, были, наверное, 100%. А знаете, где шишки растут? Где растут? На елке. А еще? Ну, это я шишки не собирал. Молодец, смотри, внимательно. А еще где? Ну, такие с орешками еще есть. Дерево такое красивое. Правильно, правильно. Хорошо. А вы знали, что шишка может у вас на лбу вырасти? Ну, идете по лесу, случайно споткнулись, головой ударились, раз шишка выросла. Неожиданно, правильно? Так, а какие грибы знаете? В лесу, наверное, собирали когда-нибудь? Давайте вспоминать, какие есть грибы. Красный. Муха, ну это вредно, их не надо есть.